Ну что, я пытаюсь подняться на сопку вот по этому вот ручью. Там где-то вверху должно быть озеро. Ну или, не знаю, короче, какие-то водоемчики. Вот по такой вот херне я пытаюсь подняться. Вот оттуда я иду. И вот так вот, вокруг сопки. Вокруг сопки. Довольно-таки крутые. Ну попробую пройти по этим вот камням, по ручью вверх. Надеюсь пройти.